друзья! Отдельный горячий привет нашим подписчикам. Спасибо, что вы смотрите наши видео и оставляете свои комментарии. В 2021 году у нашего села юбилей 90 лет. На странице нашего канала мы запускаем проект «Память истории в сердце Сучи». В своих следующих выпусках мы расскажем о истории нашего села, о людях, которые его строили. Приглашаем вас поучаствовать в нашем проекте. Давайте вместе вспомним, что сохранилось в памяти о людях, значимых фактах, важных событиях в истории нашего села. Присоединяйтесь к нашему проекту. Рассказывайте о своих родных, кто когда-то жил в Гореловке и сохранил добрые воспоминания о ней. Вы можете присылать свои видеосообщения, фотографии, слайд-шоу на электронную почту, которая будет внизу под видео в описании. Мы будем обрабатывать их и размещать на нашем канале. А на сегодня все. До новых встреч! Мы будем ждать ваших сообщений.